Здравствуйте. Здравствуйте. Садитесь. Я сегодня утром в книжном магазине купила вам книгу. Давайте прочитаем, как она называется. «Эколята. Друзья природы». А вы знаете, кто такие эколята? Нет. Давайте узнаем. Эколята – это желуди, которые превратились в маленьких человечков для того, чтобы охранять и защищать природу. Они живут в лесу. Ой, дети, что это высыпалось из книги? Желуди и колята. Не ешь. Здравствуйте, ребят! Я Киконёнок. Меня зовут Шалун. Я защитник природы. А еще я веселый и люблю играть. Приветствую всех. Меня зовут Тихоня. Я младший брат Шалуна. Я скромный, даже стеснительный. И очень люблю цветы. А меня зовут Умница. Я старшая сестра Тихони и Шалуна. Я люблю читать и знаю все об обитателях леса. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте. Дети, давайте обратим внимание, что у шалунов разные шапочки. У умницы какого цвета? Розовый. А у Тихони? Оранжевый. А у шалуна? Желтая. И колята, а вы зачем к нам пришли из книги? Мы ищем себе помощников для того, чтобы следить за порядком в лесу. Так как нам одним это делать трудно. Мы принесли пилотки для ребят и колят. Вы хотите помогать нам? Да. Тогда ответьте, что значит порядок в лесу? Это Леша, нельзя здесь огонь. Женя, Нельзя мусорить. Саша, Нельзя ломать ветки. Дарина, Нельзя наступать на муравейнике. Хорошо, молодцы. Ну что, будем вступать в колята? Да. Тогда пойдемте оденем пилотки и коляты. Ой, а где и колята? Извините нас. Мы срочно отправились в лес, где возникли проблемы. В природе произошла большая путаница. Рыбы по полю гуляют, жабы по небу летают, мыши кошку изловили, в мышеловку посадили. Если вы хотите нам помочь, то приглашаем вас в лес. Чтобы вы не заблудились, оставляем вам карту. Вы пройдете 3 полянки, желтую, розовую и оранжевую. Мы с вами будем на связи, которая активна на каждой полянке. До встречи! До встречи! До встречи. Ну что ж, мы с вами отправимся в путь? Да. Пойдемте рассмотрим карту. Дети, посмотрите внимательно. Мы с вами находимся вот здесь. Куда мы должны с вами отправиться? Шалун. Шалуну. На какую полянку? Первый. На первую. Какого цвета? Желтого. Желтого. А дальше куда пойдем? Потом к умнице. К умнице пойдем. Какая полянка? Розовая. А дальше мы куда пойдем? К оранжевой полянку. Это к Тихоне. Мы пойдем к Тихоне, на оранжевую полянку. Итак, сейчас мы пойдем с вами на желтую полянку к шалуну. Пойдемте, готовьтесь, а помогать нам будет речевка. Пойдемте. Трудный путь преодолей, своих сил не пожалей. Только вместе, только дружно помогать природе нужно. Посмотрите, посмотрите на лесной полянке. Приветствую вас, юные и колята. В нашем лесу произошла путаница. Звери и птицы перепутали свое жилище и еду. Чтобы они окончательно не поссорились, нужно для каждого обитателя леса подобрать его дом и корм. Я их сфотографировал, а вам распутывать. Поможем шалуну? Да. Тогда садитесь на полянку. Назовем, кто это? Дятел. Дятел. Олень. Собака.
Говор. Говор. Синица. Кошка. Рысь. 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 Итак, что это? Малина, гриб, орехи, трава, кусты. Ветки, кусты. Хорошо. Что это? Плотина. Плотина или хатка, дитя? Нора. Дупло. Дупло. Лес. Лес. Гнездо. Логово. Логово. Ну что ж, мы с вами посмотрели. А сейчас будем выполнять задание шалуна. Кто пойдет мне помогать первым? Пойдем, Артем. Бери указку. Итак, кого ты выбираешь? Оленя. Говоришь, Я я выбираю оленя. Нажимай на него. Итак, давай посмотрим, чем питается олень. Выбирай. Травой. Если правильно, картинка увеличивается. Если нет, она исчезает. Давай проверим. Где живет? В лесу. Полным ответом. Олень. Олень живет в лесу. Проверяй. Верно. Садись. Кто пойдет дальше выбирать? Пойдем, Алиша. Я выбираю рысь. Она питается мясом. Проверяй. Проверяй дальше, Наталья Ивановна. Так, хорошо. Где живет? Логово. Полным ответом. Рысь живет в логово. Рысь живет в логове. Проверяй. Молодец. Следующий. Женя. Кого выбираешь? Полным ответом я. Я выбираю сову. Сова питается выше леса. Проверяй. Проверяй. Нажимай на ягоду. Может, она их тоже питается. Так, верно. Ищи, где живет. Сова живет Ну, в дупле. хорошо, следующий. Пойдем, Саша. Кого выбираешь? Я выберу бобра. Бобра. Нажимай на него. Чем питается? Бобр питается ветками. Проверяй. Проверяй. Где живет? Ищем. Говори. В хатке. В хатке. Хорошо, проверяем. Молодец. Так, Леша, идем. Быстрее, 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 быстрее. Я выбираю дятла. Мгм. Дятел питается жуками. Так, давай посмотрим, проверим еще. А где живет? В дупле. Верно. Так, Давина. Ты у нас осталась, да? Давай. Я выбираю синюю. Синица. Синица питается жуками. Проверяй. Синица живет при Сашках, в гнезде. Везде. Проверяй. Ну что ж, задание шалуна мы с вами выполнили. Мы с вами молодцы. Да. Давайте похлопаем. Ребята, вы молодцы, справились с заданием. За это вы получаете медали. Возьмите, они висят на дереве. Берите. Так, ну что ж, дети, давайте подойдем к карте.
рассмотрим, куда мы дальше отправимся. Умница. Пойдем к умнице. На какую? На полянку. Ну что ж, строимся Да. и идем в путь. Трудный путь преодолеем, своих сил не пожалеем. Только вместе, только дружно, помогать природе нужно. Мы на розовой полянке. Ой-ой-ой, как мне быть? Я не успеваю навести порядок в лесу с деревьями. Они поменялись своей листвой, а их так много. Необходимо подобрать каждому дереву его лист и семена. Сделать это можно с помощью волшебных кругов Лурия. А проверить правильность вы сможете по книге. Ну что ж, поможем умнице? Да. Садитесь за столы парами. Посмотрите на круги, потрогайте их. Они крутятся и вращаются. Давайте мы с вами посмотрим. На нижнем круге у нас что находится? Деревья. Давайте мы их назовем. Это дуб. Еще. Что это дуб? Это береза. Береза. Рябина. Рябина. Это дубовый лист. На нижнем круге тополь и липа. Давайте посмотрим на среднем круге. Листья. Так, давайте назовем. Кленовый лист, березовый лист, дубовый лист, рябиновый лист, липовый лист и тополиный лист. Хорошо, давайте посмотрим, что у нас находится на верхнем круге. Плод рябины, плод дуба. Ну, в желуде это плод дуба, плод березы, плод тополя и плод липы. Итак, нам с вами нужно помочь деревьям, подобрать им лист и плод. Обратите сюда внимание, дети. Посмотрите. У нас с вами на нижнем круге дерево, посмотрите, дерево, дуб. На среднем круге лист, дубовый лист. И на верхнем круге плод дуба. Тоже такую же цепочку мы с вами должны и составить, чтобы она у нас попала в треугольник. Итак, задание первому столу. Вы собираете дерево береза, цепочку. Вы собираете дерево рябина. А вы собираете дерево клен. Ищите. Дерево береза, березовый плод. Березовый лист, березовый плод. Хорошо. Так, дальше, Артем, давай, вы готовы? Говорите. Дерево. Дерево. Рябина. Дальше. И Лист. Рябиновый рябиновый лист. Рябиновый. рябиновый плод. Так. Кленовый плод. Только вот так, кленовый плод. Вот. А сейчас мы с вами проверим. Нам же умница сказала, что в книге есть проверялки. Так, рябину проверяйте, вы правильно составили? О, да. Вы березу проверяете? Так, клен проверяем. Дети, а кроме карточек нам умница оставила в книге медали. Наверное, мы их заслужили. Поддержите. Так, одеваем. А теперь все подойдем к карте. Так, мы сейчас куда пойдем направимся? Встречу полянку в Тихоне. Ага, мы идем с вами в Тихоне. Ну что ж, строимся и с речевкой в путь. Трудный путь преодолеем, своих сил не пожалеем. Только вместе, только дружно, помогать природе нужно. Здравствуйте, детишки, девчонки и мальчишки. Я вас так ждал. Мне очень грустно. Я еще маленький. Я только учусь. В нашей лесной школе мне дали домашнее задание заполнить карту правил поведения в природе. А я никак не могу разобраться. Помогите мне. Ну что ж, поможем с вами Тихоне. Да. Садитесь, берите планшеты, дети. И садитесь на полянку.
Так. Посмотрите, у нас с вами основной экран. На нем объекты природы. Давайте мы их назовем. Называем. Это Птица. Дальше. Муравейник. бабочка, Дерево. И озеро. Хорошо. С правой стороны в колонке у нас с вами что нельзя делать в природе? Не топтать. Дальше. Не сжечь. Не ломать. Не ловить. Не мусорить. Хорошо. Давайте с вами будем выполнять задание. Итак, у нас с вами все объекты обозначены разным цветом. Посмотрите внимательно. Каким цветом у вас обозначена птица? Красным. Мы находим красную фишку и видим, что нельзя в природе делать с птицей? Стрелять. И ставим рядом с рогаткой красную фишку. Делаем. Ну, молодец, давай подождем детей. Ну что ж, Артем, давай, если ты самый первый сделал, скажи нам первое фиолетовое правило. Первое фиолетовое правило: нельзя топтать муравейник. Оранжевый, Ариша, назови правило. Нельзя сжигать траву. Так. Женя, скажи мне, пожалуйста, что нельзя делать? Нельзя ломать ветки. Саша? Нельзя ловить Бабочек. Леш? Нельзя стрелять в птиц. Птиц. И еще последний у нас осталось с вами. Синее. Синее правило, Артем. Нельзя банки кидать в реку. Нельзя мусорить, нельзя бросать банки. Правильно. А чтобы посмотреть и проверить правильный ответ, давайте мы с вами посмотрим на обратной стороне карты. Посмотрите, доставайте. Ой, что это там, дети? Медали. Мы с вами справились с заданием, наверное, и нас решил тихоня так отблагодарить. Да, дети? Ну что ж, давайте одевать медали. Какие вы молодцы! Спасибо вам! Примите от меня медали. Ну что ж, дети, давайте мы с вами планшеты положим. Не может такого быть. Посмотри, тише. Давайте складывать планшеты. Кладите. У меня тоже 3 медали. Ребята, спасибо вам за помощь. Вы справились со всеми заданиями, прошли нашу проверку, и мы решили вас посвятить в околята. Вручаем вам свидетельство и колят дошколят. Следите за порядком природы и делайте добрые дела. До свидания, ребята! До новых встреч! До свидания, икорята! Ну что ж, нам сказали икорята, что они нам оставили свидетельства. Давайте же мы с вами посмотрим. Вот они, посмотрите, какие красивые и красочные. Теперь вы самые настоящие икорята. Держите, сейчас я вам так раздам. Так, видите? А вы мне скажите, пожалуйста, вам понравилось путешествие? А какие вы добрые дела с вами делали? Ну, кому мы помогали? Мы помогаем Тихоне. Что мы Тихоне помогали делать? Умницы. Еще кому? Тихоне. Шалуну еще. А Тихоне что мы помогали делать? Мы помогали делать, Составляли. составляли, Чего нельзя? Что нельзя? что нельзя в лесу В делать. природе делать. Хорошо. Так, а еще мы Шалуну как помогали, Артем? Мы помогали искать жилище и еду. И еду. Хорошо. Так, а умницы что помогали делать? Помогали Лес в порядок приводить, да? Хорошо, деревья подбирали листья и плоды. Ну что ж, дети, я тоже вами довольна, мне с вами понравилось.
вы меня хорошо поддержали, вместе с вами выручали и колят. Я хочу вам в подарок подарить вот эту книгу на вашу группу, чтобы вы со своими воспитателями занимались, познавали много интересного и трудились, защищали и охраняли природу вместе с эколятами. А сейчас нам пора в детский сад домой. Пойдем? А мы свою планету вновь будем защищать, леса, поля и реки активно охранять. Ведь мы за все в ответ.